В глубоком космосе, далеко от обитаемых систем, пилот-грузоперевозчик Арман ремонтировал свой корабль, когда получил слабый сигнал бедствия. Сигнал был нестабильным и неизвестного происхождения. Он проследил источник и обнаружил поврежденную спасательную капсулу. Открыв ее, он замер. Внутри была девушка, почти как человек, но ее глаза слегка светились. Она тихо сказала: «Сэр, можно мне притвориться вашей женой?» Арман потерял дар речи. Девушку звали Лира. Она рассказала, что ее народ преследует жестокая империя. У их культуры был странный закон. Направленный вправо указательный палец белой внешняя сторона ладони, замужних женщин не захватывают, они считаются защищенными. Лира была одна. Если бы ее личность раскрыли, ее бы убили. Она посмотрела на Армана с мольбой. «Если я буду вашей женой, у меня появится шанс выжить». После короткой паузы Арман согласился. Арман внес изменения в систему корабля. Направленный вправо указательный палец белой внешняя сторона ладони, Арман женат на Лире. Лира впервые улыбнулась. «Теперь я в безопасности, спасибо». Но была проблема. Она совсем не понимала человеческое поведение. Однажды Арман сказал: «Расслабься». И она буквально легла на пол смеющейся рожицы с открытым ртом и веселыми глазами. Через несколько дней их остановил патруль империи. Солдаты поднялись на борт для проверки. Командир посмотрел на Лиру. «Кто она?» Арман спокойно ответил: «Моя жена». Лира сразу взяла его за руку, очень естественно. Командир подозрительно посмотрел, но данные совпадали. Они ушли. Лира тихо прошептала: «Вы спасли мне жизнь». Путешествие продолжалось. Они начали проводить больше времени вместе. Арман учил Лиру готовить, слушать музыку, понимать людей. Однажды ночью она спросила: «Человеческие браки, они только ради выживания?» Арман ответил: «Нет, ради чувств». Лира замолчала. Однажды Лира раскрыла правду. Она была не просто беженкой. Направленный вправо указательный палец белой внешняя сторона ладони, она принадлежала к королевской крови. Если бы империя узнала, ее бы использовали. Она сказала: «Я солгала вам, я не та, за кого себя выдавала-то». Арман спокойно ответил: «Ты Лира. Этого достаточно». В ее глазах появились слезы. Империя все же их нашла. Корабль атаковали. Взрывы, сирены, хаос. Арман был ранен. Лира удерживала его и сказала: «Теперь моя очередь вас спасти». Она использовала свои способности, управление энергией, и отразила атаку. Арман был поражен. После атаки все стихло. Лира сидела рядом с Арманом. Она тихо спросила: «Если опасность исчезнет, можно мне все еще быть вашей женой?» Арман улыбнулся. «Теперь притворяться не нужно». Небольшая пауза. «Если хочешь остаться, оставайся по-настоящему». Сердце Лиры забилось быстрее. Через несколько месяцев на далекой колонии они начали новую жизнь. Без лжи, без страха. Лира все еще иногда ведет себя странно, смеющейся рожица с открытым ртом и веселыми глазами. Но теперь она не просто пришелец. Она настоящая жена Армана. И когда их спрашивают: «Как вы познакомились?», Арман улыбается и отвечает: «Она однажды спросила: «Сэр, можно мне притвориться вашей женой?»